И зараз с нами на зв'язку с кайпом Москвы колышний бизнес-партнер Евгена Щербаня, глава Рады Засновників корпорации АТОН Юрий Дедух. Юрий Николаевич, добрый вечер. Расскажите, пожалуйста, в каких отношениях вы были спокойным Евгением Щербанем, какими компаниями предприятиями вместе владели или управляли? Добрый вечер. Ну, Евгений Щербань, помимо того, что он был моим партнером и другом, то был кум, крестный отец моих детей. Вот. А по натуре вообще это человек, который заставлял думать совершенно иначе, и после чего человек был готов меняться и менять все вокруг себя. Поэтому это человек был довольно-таки неординарный. Вот. Но отношения у нас с ним были довольно-таки теплые, дружеские, можно сказать, даже родственные. Вот. Отвечая на второй вопрос: какими компаниями, предприятиями вместе владели, ну, на начальном этапе это было. Донецкое региональное производственное объединение «Центр», которое впоследствии переросло в транснациональную корпорацию «Атон», где я был председателем совета директоров, в состав которого входили свыше 300 предприятий. И сотрудничала ТНК «Атон» с такими предприятиями, как «Азовсталь», «Завод Ильича», «Непродержинский азот», «Итера», «Мариупольский порт». Были открыты ряд предприятий, такое как «Донецкая сотовая связь» ДСС», Гефест, сеть заправочных станций, индустриальный союз Донбасса и много других предприятий. Скажите, известно вам, что-либо об угрозах, поступали ли они в адрес Евгения Щербаня в течение 1996 -го года? Ну, угрозы поступали не только в 1996 году. Они поступали и в 1994, и в 1995 году. Это вы сами прекрасно понимаете, какое время нам приходилось работать. Вот, потому что конфликты на экономической почве происходили очень часто. Вот. Но угрозы характера уничтожения физического, ну, по крайней мере, такого я ни разу не слышал. И как бы, если где-то что-то и звучало, то это было, скажем так, в шутейном виде. Вот. О каких конфликтах в бизнесе и в политике, связанных с Евгением Щербанем, вам известно? Ну, мне неизвестно. Я участвовал во всех этих конфликтах, которые могли быть, которые были, которые, э, как сказать, привели к тем последствиям, которые мы имеем на сегодняшний день. Вот. В частности, было много перестановок в бизнесе, в Мариуполе были конфликты, вот. были мы конфликты в Донецке, в Киеве, в Днепропетровске. Вот. Но как-то пытались мы их решать всегда э, демократичным путем, как говорят, вот. То есть без применения каких-либо сил. И наших возможностей. И нам в большей степени это удавалось. Вот. А таких прямых, скажем, конфликтов. Ну, печатали очень много в печати, в газетах печатали. Но это в большей части были сфабрикованные вещи для того, чтобы скажем, нанести какой-то политический удар по, по тогдашней либеральной партии Украины и по, по личному имиджу Евгения Щербани. Скажите, пожалуйста, что рассказывал Евгений Щербань накануне своей смерти 3 ноября 1996 -го года вам лично? Ну, 3 ноября мы с ним не общались. Мы общались с ним, по-моему, 2 числа. Да, это как раз он был на юбилее у Кобзона. Вот. Ну, общение по телефону сами представляете, какие не могут быть, но как бы в разговоре он как бы пытался меня о чем-то предупредить, вот, что ситуация довольно-таки напряженная, что он вылетает сейчас, то есть планирует 3 числа вылететь в Киев вот, для объявления импичмента тогдашнему президенту господину Кучме. Вот. Ну и потом планировал прилететь ко мне в Таллинн. А что вы предпринимали после убийства Евгения Щербаня вот в течение 96-97 годов? Ну, во-первых, как вам сказать, ну, во-первых, после гибели отца, естественно, появилось очень много желающих предъявить какие-то претензии, финансовые, и другого плана. Вот. И родная сестра, ныне покойная, позвонила мне по телефону, чтобы я срочно приехал на Украину и попытался порешать вопросы, которые возникали с детьми непосредственно. Ну, естественно, я откликнулся на эту просьбу, тем более в свое время, еще в 90-е годы, в 90-м году мы давали своего рода обещание не оставлять детей. Поэтому я вернулся на Украину и занимался в основном, первый вопрос это было закрытие вопроса по ТНК Тон по кредиту, который был сфальсифицирован и выставлен там порядка 50 миллионов долларов. Вот. Ну и необходимо было разобраться с теми псевдопартнерами, которые начали предъявлять претензии финансовые. И я успешно этими вопросами занимался. То есть за период моего присутствия в Украине были сняты, скажем, обвинения судебные в сторону ТНК «Атон». Вот. Закрыты эти вопросы, как несостоятельные. Ну и в большей степени те конфликтные ситуации, которые касались возврата долгов, или каких-то долгов, они были закрыты. А что вам, в принципе, удалось узнать, Юрий Николаевич, о судьбе активов, предприятий, компаний, фирм Евгения Щербаня после его гибели? Что с ними произошло? Ну, как бы уже понимаясь на сегодняшний день, анализируя, тогда анализ за это не поддавалось, как бы это был полнейший хаос, сами прекрасно понимаете, какая ситуация была тогда в то время. Вот. А на сегодняшний день, уже давая анализ, понимая, что происходило, это была полномерная такая акция, которая начиналась еще в период прихода к власти Лазаренко, когда лично меня обвинили организатором покушения на Павла Лазаренко. Вот. Это был первый удар, чтобы отстранить меня в сторону в наших дальнейших делах. Вот. Дальнейшее вы прекрасно знаете, что потом был Владимир Щербань смещен с поста губернатора Донецкой области. И пошел такой откровенный накат на весь бизнес, которым управлял Евгений Щербань. Ну и мои активы там, естественно, вы я управлял тоже. Вот. По результатам как бы, моего присутствия, 96-97 год, большая часть активов просто была по каким-то причинам ну, распределена между участниками. Вот. В частности, Индустриальный союз Донбасса непонятным образом оказался в руках некоторых людей. Компания Гефест, DCC и так далее, и так далее, и так далее. Они разошлись по различным структурам, как, скажем так. Что это были за структуры и что это были за люди? Это, это партнеры Евгения Щербани? Кто это? Ну, я так считал, что это вообще-то партнеры. Они были Евгения Щербани и мои партнеры. Вот. Но после смерти отца, то есть Евгения Щербани, после его смерти ну, как-то вот появлялись какие-то бумаги, какие-то долги, вот, и приходилось предпринимать действия по погашению этих как якобы задолженностей, и часть активов были а, как бы отданы в погашение определенных сумм. Вот, акции предприятий. Вот. Вас интересует конкретно, кому были эти да. Переданы? Скажите, пожалуйста, да. если можете. Могу, конечно. Часть активов ушла структурам, которые подчиняются на сегодняшний день, руководит им Ахметов. Часть ушли Тарути. Вот. Часть структур ушло, это киевских структур, людей, которые непосредственно работали с Евгением Александровичем, да, из депутатского корпуса некоторые, ну, я фамилии уже не помню, там сейчас, ну, не хочу их называть, честно говоря. Как вы расцениваете обстрел вот это 22 сентября 1997 -го года в Волновахском районе Донецкой области автомобилей, в котором находились вы, старший сын Евгения Щербань, Евгений, а также охрана. Один из охранников погиб, как известно. Было две машины. У вот. меня одна машина была. Ну, как вам сказать, ну, это как бы последствия. Ну, я вернулся в Украину и стал заниматься вопросами закрытие вопросов, которые как бы они давали повод, тормозили работу и не давали возможности разобраться в истинных вопросах. То, что происходило, то, что будет происходить в финансовых вопросах. И, соответственно, как бы были предпосылки там в донецких групп столкнуть нас лбами с Ренатом Ахметовым. Это, в частности, меня приглашали в отдел по организованной преступности, мне прям в глаза были сказано, что это покушение было организовано людьми Рената Ахметова. Вот. Скажите, пожалуйста, Юрий Николаевич, вас допрашивали правоохранительные органы Российской Федерации или Украины в связи с уголовным делом и в связи, собственно говоря, с тем, что вы знаете достаточно большой объем информации по этим событиям? Да, конечно, допрашивали. Ну, это меня вызывали Следственный комитет Украины. Вот. По вопросу именно убийства Евгения Щербаня. Вот, и проводили допрос. Скажите, пожалуйста, кому на ваш взгляд была выгодна смерть вашего друга Евгения Щербаня? Ну, как ни странно, на тот момент, скажем, с течением обстоятельств и всех моментов эта смерть была выгодна многим. В частности, вы знаете такую структуру единоэнергетические системы, которые управляла Юлия Тимошенко. Это тот же Павел Лазаренко. Вот. А если аналитически подходить к этой ситуации, то эти действия, которые происходили в аэропорту, они не могли происходить без санкции первых лиц государства. Я имею в виду почему президента тогдашнего. Вот. Это, по крайней мере, то, что я уверен на 90%, что эти люди непосредственное участие принимали по заказе убийстве Евгения Щербанка. В таком случае, какова версия ваша этого преступления? Вы упомянули о том, что Евгений Щербан говорил об импичменте президента Кучма. Это версия, как бы оттуда. Я думаю, что я вам только перед этим сказал, что тут стечение обстоятельств и энергетические системы после убийства Александра Швеченко это мой друг, кстати, и украинская. Вот. Захватили рынок газа на тот момент. Евгений Щербаль находился в Москве и вел переговоры по открытию новой структуры, которая будет поставлять газ в Украину. Раз. Импичмент президенту Кучме тогдашнему. Два. Лазаренко, который взошел на трон, скажем, благодаря вливанию денежных ресурсов и от донецких, скажем, ну, не скажем, не а группировок, а бизнесменов. Вот. Он имел задолженности, на сегодняшний день эти задолженности имеет. Вот он был заинтересован крайне для того, чтобы ослабить позиции донецких бизнесменов и более серьезно влиять на политическую и экономическую ситуацию в Украине. Поэтому тут три, ну, три фигуры однозначно заинтересованы. Но ну, Юлия Тимошенко, поскольку как исполнитель, по всей видимости, в этой ситуации, я не думаю, что она, как женщина, могла предпринимать или решать какие-то решения. Я думаю, что принимали решения эти два человека. Еще раз, два человека кто? Кучма и Лазаренко. Юрий Николаевич, скажите, вы это все рассказывали во время допросов в Следственном комитете Российской Федерации или Следственным органам Генпрокуратуры Украины? Ну, как вам сказать, следственные органы на сегодняшний день интересуют вопрос непосредственно касательно Юлии Тимошенко и Павла Лазаренко. Вопрос касательно господина Кучмы. Я так понимаю постольку поскольку его интересует то есть доказательной базы нет доказать это будет трудно и поэтому как бы вопрос интересует именно только касательно этих двух личностей вот. я пытался что-то там сказать и вывести на ту мысль что вопрос не кроется только в двух непосредственных персонажей вот. лазаренко и тимошенко что тут гораздо выше все нужно брать потому что ну, такие беспределы без Решения сверху никогда не предпринимаются и никогда не делаются. Юрий Николаевич, спасибо вам за это интервью, спасибо за то, что согласились побеседовать с нами. До свидания. Да. Всего Залишайтесь на ТВ реклама Мене Швидко.